отгородясь от всех, собравшись вместе, в пространстве боязливой тишины, поют они тоскующие песни, которых не понять со стороны. И вольностью какой-то дышит слово, значение не определено, оно еще пока что слишком ново, но, может быть, останется оно, когда же его чиновничьи глаголы возьмут свою газетную семью. Уже беспечный парень возле школы им не окликнет девушку свою, по-новому танцует, не от печки, и в подворотнях юности моей я подбирал какие-то словечки и ими ужасал учителей. Но дней и лет прошло с тех пор немало, слова, что отгораживали нас, уже попали в толстые журналы, их смутный гул не превратился в глаз. А мой приятель, славу возлюбя, работая с предельной нагрузкой, все переводит с русского на русский и скоро доберется до себя.